предрождественская посиделка была, хотя даже уже получается рождественская, вот и там Андрей Пекимешев был, который у нас здесь иногда бывает. Вот он вопрос нам задал, наводящий. Для чего родился Бог? Ну, и Иисус для чего родился? Вот, и, ну, может, у вас варианты какие-нибудь есть, для чего родился? Что? Ну, как бы да, то есть, когда вот мы, в принципе, наверное, о Боге говорим, всегда вот есть такие вот грани таких сложных вопросов, и они как бы они все правильные и отражают какую-то часть сути того, что произошло и сейчас происходит. Вот, и там говорили, да, ну чтобы умереть родился, чтобы оправдать, чтобы за нас как бы пострадать, чтобы вот у Бога появилась возможность нас простить. Вот, и я в тот момент подумал, что можно, как бы не хватает еще одного момента, что он не просто как бы нас прощает, он говорит, ну что, я отыгрался на Иисусе, Бог говорит, я его все наказал вместо вас, вы теперь прощены, гнев Божий удовлетворен. Вот. Как мы, когда встречаемся с Иисусом, мы не только он нас юридически так прощает, а он еще, я думаю, ну, так вроде как в Библии написано, дает нам новую природу через Святого Духа. Вот у нас у баптистов, наверное, если спросить, сколько у нас таинств, будет много разных ответов. Кто-нибудь скажет, что там его папа спросил, сколько у баптистов таинств. Он говорит, ну, мне пастор Красноярской церкви говорил, что 2. Он говорит, то есть причастие и крещение. Я говорю, папа, у нас у баптистов вообще нет никаких таинств. То есть у нас причастие это не кровь, это образ. Хорошо, что ты задал этот вопрос, папа тебя будет знать. Вот, и я тоже на группе говорю, но у нас же нет никаких причастий, они говорят, нет никаких таинств, они говорят, причастие. В общем, да. И, ну, то есть это для нас какие-то вот символы, то есть мы говорим о крещении, это вот ничего не происходит, человек не умирает в этот момент, ангелы там невидимо не кружат вокруг него, но вот, хотя кто знает. В общем, он не преображается как-то таинственно, внутренне, то есть это такой акт воли, иллюстрация внутренних каких-то процессов, которые произошли внутри человека. Вот. И так у нас со всеми вот этими таинствами. Но вот единственная вещь, ну, которая это не таинство в том смысле, который используют его в православной церкви или в католической, но вот это такая вот мистическая штука, которая вот происходит с христианами, которая людей, собственно, превращает в христиан. Это приобретение новой природы божественной. То есть через Христа мы получаем Святого Духа. То есть не просто прощение, а вот эту новую природу, которая в нас вот вселяется и там, значит, как-то с нами живет, и мы становимся в некотором смысле похожи на Иисуса. То есть Иисус был человеком, вот он наследовал плоть от Марии человечества, от Святого Духа, вот он и таким он Бога человеком был. И вот получается момент нашего покаяния, вот мы получаем Святого Духа, и к нашей предустановленной человеческой природе получаем расширение дополнительное, становимся еще такими божественными существами в том числе. Вот, ну, человеческая природа, она для нас очевидна и повседневна, и ее легко увидеть, вот она, пожалуйста. Какие-то наши человеческие эмоции и так далее, это все легко проследить. А вот божественная, она иногда дает о
является, но вот говорят, что есть у христиан. Вот. И мы, получается, даже более близкие к Иисусу стали после Его воскресения и сошествия Святого Духа на нас, чем даже была Мария. То есть Мария, она как была, когда она жила, в это время стоял Иерусалимский храм, там приносились жертвы, и вот это было место, где стоял ковчег, где присутствовал и открывался людям Бог. И в это время, получается, был еще один храм, получается, Мария, в которой прямо физически находился Бог. Вот. А у нас, получается, он прямо вот в сердце у нас прописан и вот присутствует в единстве с нашим Духом. Вот. Эти две природы, они у нас иногда как-то соперничают. К божественной природе у нас никаких претензий нет, с ней вроде бы как все понятно, она хорошая, добрая, пушистая и светящаяся такая. Вот. А вот с человеческой вот тут всегда какие-то сложности возникают, и здесь, собственно, возникают темы для обсуждения в церкви, там, между собой, именно вот в этой вот человеческой сфере. Кстати, я вот тут забыл про картинки, можешь включить первую. Это такая как иллюстрация, пояснение того, вот, что, к чему привело Рождество, смерть и воскресение, очень связаны такие события, что в итоге произошло. Вот здесь вот, больше нельзя? Нет. Ну ладно, в общем, здесь вот нужно вертеп, вот Мария, там все по классике, пещера, Иосиф, Иисус, и вот можно наверх поднять. Здесь вот как бы голубое небо открылось, такой получился как бы портал в небе открылся, и из него спускаются ангелы на землю. То есть раньше вот сфера духовная, божественная, она где-то там была далеко в небе, там ангелы летали, и Бог тоже вот он только где-то там вот над ковчегом открывался, и это вот после рождения, смерти, воскресения мы получили доступ и в итоге слились с этой божественной природой. Вот здесь вот очень такой милый момент, вот можно сюда приблизить. Это пастухи обнимаются с ангелами, вот, которые с неба спустились, и вот такая вот дружба, единение небесного и земного. Ну и вторая иллюстрация в эту же тему. Это в Анненкирхе, у нас здесь на Кирочной улице, елка висит вверх ногами. Вопрос, почему вверх ногами? Да, то есть елка это вроде как приписывают Лютеру изобретение вот, как символ Рождества елки, то есть снежные поля, и одно там стоит зеленое дерево, не умирает. Вот елка стоит, это такой вот Христос, это символ жизни, древа жизни. А древо жизни, которое растет сверху вниз, это, получается, жизнь, которая к нам спустилась с неба и вот к нам вот сюда, вот в сердце, и нашу природу преобразила. Вот. Но это касательно божественной. Теперь про человеческую природу. Вот у нас есть вроде как такие вот чувства, которые, если, наверное, спросить, скажут, что они негативные, да, у нас есть печаль, страх, злость, отвращение, другие вот такие негативные эмоции. Вот, но как бы сами по себе эти эмоции, они не греховные. Они даже нам в какой-то степени могут помогать. То есть, допустим, страх может нам спасти жизнь, также убежать. Или быть осторожным помогает нам злость. Она, наоборот, когда мы не можем убежать, нас зажали в угол, она нам поможет понять, что сейчас на нас нападают, как-то физически, или может на нас нападают
словесно, что мы сейчас находимся под каким-то давлением, и вот эти внутренние чувства, они помогают нам понять, что сейчас вообще с нами происходит. То есть они не всегда плохие, точнее даже я сказал бы, мы решаем, что с этим сделать, и станут ли они, выльются они во что-то плохое или страшное. И я бы сказал, как подтверждение своих слов, Иисус, он же унаследовал плоть от Марии, человеческую. Вот Мария, да простят меня традиционной церкви, она тоже совершала какие-то, наверное, не самые святые поступки. Думаю, так. И когда мы говорим про первородный грех, вот мы видим младенца и говорим, ну, у него первородный грех, но это не значит, что младенец кого-то там, как-то он согрешил против Бога или людей. Это, я так думаю, это имеется в виду, что у него есть склонность, у него есть потенциал, вот этот вот великий могучий потенциал наворотить дел, потенциал грешить. И когда вот про Иисуса в Исаии пишется, что это муж скорбей, изведавший болезни, вот он также был искушен, как мы были искушаемы, и вот он имел вот все вот эти внутренние порывы, все вот эмоции, которые иногда у нас появляются, это наша прошивка головного мозга, мы от них не можем избавиться. Но они у него как возникали, я представляю Иисуса в Гефсиманском саду, который вот он, ну ему, наверное, было страшно, ему вот, он не чувствовал поддержки от учеников, он молился и говорил, да не будет меня чаша сия, то есть это какие-то вот такие чувства его одолевали, сжимали, но что вот он делал вот этот вот момент после того, как он испытал эмоцию, я где-то прочитал фразу, что человеческая свобода воли находится в промежутке между импульсом, ну то есть эмоцией какой-то, реакцией, и между реакцией, то, как мы используем вот эти, что мы делаем с нашим вот этим внутренним порывом. Вот, и в нас есть эти эмоции, недовольство, раздражение, и это, я считаю, нормально. Другое дело, что мы с этим делаем, и мы не можем быть довольны всегда. То есть уж в таком мы мире живем, что-то нас задевает как-то. Вот, и такой пример, хочу быть вот это так максимально корректным, такой пример, он наболевшим. Вот. Я хочу про группу представления сказать. Вот. И мы можем косячить. Вот. Иногда вы этого не замечаете, иногда замечаете. Вам может не нравиться, как мы там играем, поем, как звук настроен, какие песни поем, какие не поем. И это нормально. То есть я помню, когда я играл на какой-то конференции пасторской, меня там позвали, небольшая такая была, и вот я же сыграл что-то вначале, и потом подходят люди и говорят ко мне, ну тут все хорошо, только вот, ну, позадористи, надо больше эмоций, больше огня. Другие говорят, ну много огня, понимаешь, ну, надо потише, поспокойнее, надо, вот, играл что-то посередине, пытался, вот, и возможно, мы можем вызывать какие-то эмоции, там, раздражения или что-то как-то можем не нравиться, или наоборот, как-то, ну, мешать или быть не к месту, вот. И это нормально, только вот вопрос, как вот эти, что делать-то с этим раздражением, вот. И, ну, иногда, ну, это просто вот мое личное мнение, вот такое личное переживание, ну и вот там ребята из группы, что вот иногда бывает, что какие-то выкрики из зала или там такой шум, какие-то, или, ну, говорят, допустим, там, не жалуются Исмаилу на нас, то есть можно, я как бы всегда будем рады вас послушать и выслушать, и очень мне нравится, когда подходят люди и говорят такие, вот вы что-то давно не пели эту песню, спойте, пожалуйста, и вот в эти
когда вроде бы говорят, вот это нам не нравится, что ты эту песню не поешь, но чувствуется, что есть какой-то отклик от людей, и что это людям нужно и важно. А когда вот таким образом, ну, эмоции иногда проявляются, даже вот как-то вот руки опускаются, и не хочется дальше как-то вот продолжать играть, что-то делать. Вот. Ну, это как бы, это вот один из примеров только, вот, немножко пожаловался. Я высказался, и мне стало легче, знаете, эту эмоцию высказал. Вот. И, допустим, какой-то начальник на работе, вот мне сейчас вот он мне не выплатил деньги за мою работу, я ему написал, он прочитал и молчит уже несколько дней. И это мне не нравится вообще. И он до этого тоже, там, некоторые моменты с ним были связаны. И хочется вообще высказать ему, что я о нем думаю. Вообще мы на другие суммы договаривались и на другой тип работ. Вот. Но как-то вот так. Я вот Лизе могу сказать, что какой вот этот Сергей Юрьевич нехороший человек, мне станет чуть-чуть легче. Или вот. И потом я могу ему написать: Сергей Юрьевич, так как, собственно, счет оплаты. Вот, то есть раздражение, оно у меня появилось, вот, и его надо, это само по себе нормально, но вот, иногда вот его проявление, оно может задеть как-то или еще что-то. Вот, и в том числе на нас повлияет. Допустим, я ему сейчас выскажу, он мне вообще ничего не заплатит. Вот, и закончу тогда стихом, обычно начинают, вот, что двумя стихами. Вот. Любовь да будет непритворна, отвращайте зла, прилепляйтесь к добру. Будьте братолюбивы друг к другу с нежностью, в почтительности друг друга предупреждайте, ну, то есть опережайте. И второе. Долготерпеливый лучше храброго и владеющий собой лучше завоевателя города. Аминь. С Рождеством.